делаете, дети? Я этого не вынесу. Я вам сейчас кое-что расскажу. Меня зовут Земля. Я планета, на которой мы живем. Я состою из лесов, гор, морей, океанов, рек и множества животных и растений. Я живу уже довольно давно. На моей поверхности было все необходимое для счастливой жизни. Но потом появился человек. Он стал рубить деревья и загрязнять природу. Появилось очень много мусора, а воздух и вода стали грязными. Начали исчезать животные и растения. Если так и пойдет дальше, то я просто погибну. Дети, обо мне нужно заботиться. Ведь люди тоже живут на земле. И если погибнет земля, то погибнут и все люди. Дорогая земля, прости нас. Мы теперь всегда будем выбрасывать фантики в мусорку. А вы знаете, дети, что нельзя весь мусор в одно место выбрасывать? Его нужно сортировать. Сортировать? Это как? Сейчас расскажу. За год каждый человек оставляет после себя 500 килограмм мусора. Все эти отходы отвозят в специальное место, на свалку. Там мусор сгорает, и с дымом в воздух попадают ядовитые вещества. Яд, перемешиваясь с дождевой водой, возвращается на землю. Так отравляется вода, которую мы пьем, загрязняется почва, дающая нам еду. Воздух, которым мы дышим, вызывает тяжелые болезни. Как это исправить? Дать каждой вещи шанс на вторую жизнь. Если сортировать мусор по специальным контейнерам, то их отвезут не на свалку, а на завод. Там из старых тетрадей сделают новые и чистые. Из кучи использованного пластика получатся яркие баночки для мыльных пузырей. А из кожуры фруктов и овощей выйдет удобрение для цветочков на клумбе. И каждый человек будет ответственно относиться к сортировке мусора. И я снова смогу радовать людей чистой питьевой водой, полезными фруктами и овощами и свежим воздухом. Ребята, давайте сортировать мусор правильно. Давай попробуем. Спасибо, ребята! Надеюсь, теперь и остальных вы научитесь сортировать отходы и сохранять природу.